Представьте ситуацию. Вы втянуты в спор, эмоции накаляются, слова летят, как стрелы, но вместо победы вы чувствуете только усталость. А что, если есть способ остановить любой конфликт, не повышая голоса, не теряя достоинства? Сегодня мы раскроем 3 мощных вопроса, которые, по законам психологии, заставят любого задуматься и замолчать. Эти вопросы не оружие, а ключи к мудрости, которые помогут вам сохранить внутренний покой и управлять любой беседой. Если вы хотите научиться превращать споры в моменты истины, это видео для вас. Подпишитесь на канал, чтобы открыть новые грани психологии, которые укрепляют вашу силу, и давайте начнем. Психология учит, что слова имеют силу, но вопросы обладают магией. Они не просто требуют ответа, они заставляют человека заглянуть внутрь себя, столкнуться с собственными мыслями и чувствами. В отличие от обвинений или критики, вопросы пробуждают рефлексию, разрушают эго и открывают путь к пониманию. Мы разберем 3 вопроса, которые действуют как зеркало, отражая правду и останавливая даже самых упрямых собеседников. Эти вопросы основаны на принципах психоанализа, когнитивной психологии и философии стоицизма. Они универсальны, подойдут для спора с коллегой, конфликта с близким или даже для внутренней работы над собой. В конце вас ждет цитата, которая станет вашим маяком в любой словесной битве. Первый вопрос. Что ты чувствуешь, когда говоришь это? Этот вопрос, вдохновленный психоанализом Зигмунда Фрейда, переносит фокус с содержания спора на эмоции. Когда человек яростно отстаивает свою точку зрения, он часто не осознает, что движет им – гнев, страх, неуверенность. Задавая этот вопрос, вы заставляете собеседника остановиться и задуматься, почему я так реагирую. Например, ваш коллега кричит, что вы неправильно выполнили задачу. Спокойно спросите, что ты чувствуешь, когда говоришь это? Ответ может быть неожиданным. Я злюсь, потому что боюсь провала. Этот вопрос разрывает шаблон спора, переводя его в плоскость чувств, где агрессия теряет силу. Практический шаг. Задавайте этот вопрос мягко, без сарказма, и дайте человеку время ответить. Если он уклоняется, повторите: «Мне правда интересно, что ты чувствуешь». Это создает пространство для честности и снижает накал. Второй вопрос. Что будет, если ты ошибаешься? Этот вопрос опирается на когнитивную психологию, которая изучает, как мы цепляемся за свои убеждения, даже если они ошибочны. Люди часто спорят, защищая свое эго, а не истину. Задавая этот вопрос, вы побуждаете собеседника рассмотреть альтернативу, не унижая его. Например, ваш друг настаивает, что его решение единственно верное. Спросите: что будет, если ты ошибаешься? Это не обвинение, а приглашение к рефлексии. Ответ может быть: «Ну, тогда придется начать заново», или «Я не знаю, я не думал об этом». В любом случае, вопрос разрушает иллюзию непогрешимости и заставляет человека замолчать, чтобы обдумать свои слова. Практика. Задавайте этот вопрос нейтральным тоном, как будто вы вместе ищете правду. Если собеседник сопротивляется, добавьте: «Давай просто подумаем, что может быть иначе». Это открывает диалог, а не закрывает его. Третий вопрос. Чего ты хочешь достичь, споря об этом? Этот вопрос, вдохновленный стоицизмом Марка Аврелия, обращается к намерениям. Стоики учили, что многие конфликты бессмысленны, потому что люди теряют из виду цель. Задавая этот вопрос, вы заставляете собеседника задуматься, ради чего этот спор. Например, ваш партнер упрекает вас за мелочь, вроде неубранной посуды. Спросите: чего ты хочешь достичь, споря об этом? Ответ может быть: «Я просто хочу, чтобы ты меня услышал». Или «Я устал, и это вылилось в ссору». Вопрос переводит конфликт из области обвинений в область целей, помогая найти общий язык. Практический шаг. Задавайте этот вопрос с искренним любопытством и будьте готовы выслушать. Если человек не отвечает, предложите: «Может, ты хочешь, чтобы мы лучше понимали друг друга?»
Это направляет разговор к решению. Теперь давайте соединим эти вопросы в единую философию. Психология говорит, что споры – это не борьба за правду, а столкновение эго, страхов и неосознанных мотивов. Первый вопрос. Что ты чувствуешь, когда говоришь это? Открывает эмоции, скрытые за словами. Второй. Что будет, если ты ошибаешься? Разрушает иллюзию правоты. Третий. Чего ты хочешь достичь, споря об этом? Возвращает к смыслу. Вместе они создают пространство, где спор превращается в диалог, а агрессия — в понимание. Эти вопросы не просто техника, а искусство жить мудро, сохраняя внутренний покой. Представьте, каково это — стоять в центре спора и чувствовать себя непобедимым, потому что вы не кричите, не доказываете, а задаете вопросы, которые меняют все. Вы не теряете энергию, не поддаетесь эмоциям, а направляете беседу туда, где рождается истина. Это сила, доступная каждому, кто готов учиться. Подумайте, в каких ситуациях вы хотите применить эти вопросы? Может, в разговоре с коллегой, который всегда перебивает, или с родственником, который критикует ваши решения. Но почему эти вопросы работают? Психоанализ Фрейда объясняет, что за любым спором стоят бессознательные мотивы: страх быть отвергнутым, желание контроля, подавленная боль. Первый вопрос обращается к этим мотивам, вскрывая их. Когнитивная психология добавляет: люди цепляются за убеждения, чтобы защитить эго. Второй вопрос разрушает эту защиту, заставляя сомневаться. Стоицизм учит, что мудрость в ясности цели. Третий вопрос возвращает к этой ясности. Вместе они создают эффект, который психологи называют когнитивным диссонансом. Человек сталкивается с противоречием в своих мыслях и замолкает, чтобы его разрешить. Практический шаг. Выберите одну ситуацию, где вы часто спорите. На работе, дома, с друзьями. В следующий раз, когда конфликт начнется, задайте один из этих вопросов. Начните с первого. Что ты чувствуешь, когда говоришь это? Запишите, как изменилась беседа. Вы заметите, что даже самый упрямый собеседник становится менее агрессивным, потому что вы обращаетесь не к его словам, а к его душе. Иногда кажется, что вопросы — это слабость. Общество учит нас, что побеждает тот, кто громче, кто доказал свое. Но психология говорит обратное. Настоящий победитель — тот, кто сохраняет покой и направляет беседу к истине. Представьте мужчину, который в споре с боссом задал: «Чего ты хочешь достичь, споря об этом?» и вместо увольнения получил уважение. Или женщину, которая спросила подругу: «Что ты чувствуешь, когда говоришь это?» и узнала, что за критикой скрывалась зависть. Эти истории реальны, и они начинаются с решения: «Я выбираю мудрость, а не борьбу». Важно помнить, эти вопросы не манипуляция. Они работают только если вы искренни. Если вы задаете их с сарказмом или желанием уязвить, собеседник почувствует фальшь, и эффект пропадет. Психология учит, что искренность — это мост к доверию. Когда вы задаете вопрос с открытым сердцем, вы не только останавливаете спор, но и создаете связь. Это искусство, которое делает вас не только сильным, но и человечным. Если вы чувствуете, что споры отнимают вашу энергию, вдохните. Вы не обязаны доказывать свою правоту. Вы не обязаны побеждать в каждой битве. Эти три вопроса — ваш щит и ваш компас. Они напоминают: сила не в громких словах, а в мудрости, которая заставляет других задуматься. Начните с малого. Задайте один вопрос в следующем разговоре. Посмотрите, как он меняет динамику. И вот цитата, которая все объясняет: «Мудрый человек не спорит, он спрашивает». Пусть эти слова станут вашим ориентиром. Они напоминают: вы можете управлять любой беседой, не теряя себя. Ваша сила в умении видеть глубже, чем слова. Подумайте, в какой ситуации вы хотите попробовать эти вопросы? Какой из них отозвался в вашем сердце? Напишите в комментариях.
«Я выбираю мудрость». Это будет вашим обещанием, не мне, а вашей душе. Если это видео вдохновило вас, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Здесь мы продолжим раскрывать психологию, которая делает вас сильнее и спокойнее. Вы не обязаны тратить жизнь на споры. Вы можете выбирать вопросы, которые открывают истину. Начните сегодня, и пусть каждая беседа станет шагом к вашей мудрости.